А ты совсем позабыла обо мне. У тебя уже другая порядка мне. Пускай я десятка, но твоих тусовать, но я все еще здесь. Я лечу водопадом, ты меня не лечишь, не спастись, запрятав гордость свободы и права. Чувства испепели выйду в опар. Ты уже не держи, нету сил. Зачем нам звезды, что были сожжены? С тобою мы разучились дорожить. Несмотря ни на что, не держи, не держи. Знаешь, наверное, просто все давно решено. И неизбежно стал наш общий синдром. Ты тянешь руки, но уже не хочу, просто молчу. Веришь, я так хотела к тебе сильнее прижаться. Веришь, никого ближе к себе не могла присоединиться. Помнишь, я обещал быть навечно